Образование Ингушской автономной области не было случайным явлением. Это был результат исторического развития. Тогда автономную область возглавил выдающийся политический деятель Идрис Байсултанович Зязиков. Под его руководством 15 ноября 1924 года прошла первая областная партийная конференция в Ингушетии, на которой были избраны члены пленума и бюро обкома партии. Идрис Зязиков на этой конференции был единогласно выбран секретарем Ингушского обкома ВКПБ. В политическом отношении, он умел так организовать дело, что здесь на месте решал все вопросы, но не всегда, может быть, озираясь на те окрики где-то там сверху или с высоких кабинетов. Вот. Поэтому он считался таким справедливым, так сказать, руководителем Ингушетии, лидером Ингушетии. Вот. Ему было очень тяжело во всех отношениях. В течение десятилетия с 1924 по 1934 годы Ингушская автономная область существовала как отдельное административно-территориальное образование. Обретение автономии позволило ингушам участвовать в процессах государственного управления. Активно стала развиваться промышленность, образование и культура области. Выходила газета «Сердало». Небольшим тиражом, правда, 500 штук, но выходила. Был свой театр, были свои какие-то культурные заведения. Вот. Кроме этого, зарождалась промышленность. Такой же кожный завод, другое, третье, четвертое. И самое главное, на этой территории стали работать учреждения образовательные. Это Ингушский техникум. Это вот сегодня мы говорим горно-металлургический институт. Он был заложен чисто для ингушей Сергом Орджоникидзе. В должности первого руководителя области Идрис Зязиков работал до 3 сентября 1929 года. Массовые репрессии не обошли его стороной. В конце 20-х годов его отстранили от должности под предлогом учебы в Москве, а там уже дальнейшая его судьба была решена, обречена, и он, в общем-то, умер в застенках сталинской тюрьмы. Не надо забывать об этом. Ну, сегодня память о нем очень светлого народа, потому что народ помнит все, и хорошее, и плохое. А уже в 1934 году Ингушская автономная область перестала существовать. Она была объединена с Чеченской, позже преобразована в Чечено-Ингушскую АСР. Но вот уже 30 лет как воссоздана ингушская государственность. Это долгий и тернистый путь, через который пришлось пройти нашему народу, чтобы обрести свою государственность. Пример того, когда народ сплоченностью и упорством пишет свою историю. Тамара Хашагульгова, Султан Магушков, Магаз 24.